Смотрите долгожданную премьеру на Travel Plus Adventure. Филипп Гуглер знает точно. Для удивительных приключений надо выбирать железную дорогу, потому что Поезд — это то, что нужно. Филипп очень любит ездить на поездах, ведь ему так нравится знакомиться с людьми и совать нос в чужие купе. Здравствуйте. Он исследует маршруты по всему миру, и каждая поездка для него особенная. Невероятный вид. Потрясающе. Путешествуйте с Филиппом Гуглером. Смотрите премьеру нового сезона программы «Под стук колес» на телеканале Travel Plus Adventure.